Не знаю. Что это за жизнь такая, отдельно спать? Как это так? Как это так, отдельно спать? По-разному бывает. Ну, бывает по-разному. Правильно. Уж когда старость наступила, чего уже? Вот. А с молоду, да только и спать вместе рядом. А если жена храпит? Не знаю. Супружеский долг исполнил И я и пошел в и другую комнату. пошел в другую комнату. Не знаю, храпит. Да ну, навряд ли кто храпит. Да может быть и храпит, я не знаю. А если мужик храпит? Вот Ну, тут скорее, что невеста-то может не храпит, а вот жених-то может и храпит. Смирнов храпел, как почему-то первое время, а потом перестал.